Привет из Польши! Сегодня мы с вами поговорим о минимальной заработной плате в Польше. Сразу уточню, что речь будет идти только об официальной работе. Прежде чем мы с вами поговорим о заработной плате, вы должны понимать, что работая в Польше, вы работаете на основании трудового договора. И независимо от ваших договоренностей с работодателем, договор должен быть составлен в письменной форме, чтобы иметь законную силу. Также вам необходимо будет проверить договор на наличие всех необходимых атрибутов в нем. В Польше иностранец может быть принят на работу на основании трудового договора или же гражданско-правового договора. Пример это может быть договор поручения или договор подряда. Естественно, трудовой договор регулируется трудовым кодексом или же по-польски кодексом працы. Такой договор может быть заключен не на, на неопределенный срок, э, умова на час неокресленный, а также он может быть временным, это умова на час окресленный или же умова злоцения. Договор должен включать в себя следующие атрибуты. Стороны договора, работодатель и э, работник. Вид договора, дата его заключения, место выполнения этих работ. Вид работы, должность, функции, объем ваших обязанностей время вашей работы, а также дата начала работы. Если она в договоре не указана, то по закону это считается день подписания контракта. Также в договоре должна быть указана ваша зарплата, то есть вознаграждение за вашу должность и ту работу, которую вы выполняете. Помните, что на момент 1 января 2016 года, если вы работаете полный рабочий день, минимальная ставка брутто Польша составляет 1850 злотых. Чисто, это вы можете посчитать очень просто, отнимаете 27 процентов официальных налогов, которые вы платите. Это ваша чистая зарплата при условии, что вы оформлены не через агентство, агентство не снимает у вас дополнительных средств за проживание, доезд и так далее. Сейчас мы с вами рассмотрим два основных договора, по которым работают украинцы в Польше. Это умова о праце и умова звеценя. Умова о праце бывает на час неокресленный и на час окресленный. На окресленный понятно, время вашей работы будет указано, на неокресленный случай, если вы хотите уволиться или работодатель вас хочет уволиться, то для работника, который отработал менее 6 месяцев, идет запас времени в 2 недели, в которые же вы работаете или по вашему желанию, или работодатель вас заставляет эти 2 недели отработать. Вы, конечно, можете уволиться, ну, не отрабатывать 2 недели, уволиться раньше, но это только по обоюдному соглашению сторон. Человек, который отработал более 6 месяцев, этот э, запас времени в 1 месяц. Для человека, который отработал э, более 3 лет, этот запас 3 месяца. Не буду вам рассказывать все плюсы умовой оплаты на час окресленный или не окресленный. Я вам э, сейчас расскажу о умове звеценя и ее минусы. Так вот, минусы умовы звеценя – это и есть плюсы умовы оплаты. Умова звеценя относится к гражданско-правовым э, договорам о трудоустройстве. Ее минусом является то, что работодатель не обязан э, платить за вас медицинскую страховку, социальное страхование. Э, этого всего они не обязаны и, как правило, этого не делают. При умове злоцения работодатель не обязан и, соответственно, он этого не делает предоставлять вам отпуск, э, отгул, урлоп – это отгул, вакация – это отпуск. Они этого не обязаны делать там по уходу за ребенком. Они не обязаны оплачивать вам больничные. Все это ничего они к этому не обязуют. Но самым главным минусом э, умов моего есть то, что у нее нет конкретного э, времени. Как правило, эти договоры заключаются месяц-три месяца. И работодатель в любой момент может вас уволить, и при этом не нужно ему никаких, так сказать, никаких препятствий ему это не составит. Он может вас уволить на следующий же день. Как за таким договором оплата важнее всего является эффект вашего труда. И по причине того, что ему просто не нравится, как вы работаете, он может вас уволить. В случае умовной операции на час неокресленный там. Он обязательно должен указать причину, и эта причина должна быть реальной, а не выдуманной. Это раз. На час окрасленный, ну, тоже указать причину, но на час окресленный, как правило, никаких, так сказать, неприятностей не случается, потому что человек просто отрабатывает то время, которое у него по договору. Скажу сразу, что вся информация мною проверена, как в интернете, как на польских сайтах, так и на русскоязычных, а также я сегодня на работе этот вопрос активно обсуждал со своей коллегой, у которой сын юрист в Польше, и она очень хорошо осведомлена о всех этих законах и в особенности о кодексе прации. И естественно я, как наверное многие из вас, слышал такой слух, что в польше будет заработная плата минимальная 12 злотых в час сейчас я в этом этот пункт вам объясню работать вы можете как ставки по годиной то есть оплата у вас идет за час или же вы можете работать по ставке месячной ставка идет за месяц так вот если речь идет о ставке по годиной, которая обычно всегда в умове злоценя, в умове на час окресленный и неокресленный обычно идет ставка месячная, то и хожу, собственно, к этой информации. Польский сейм ⁇ это наша, подхожая на вер... нашу Верховную Раду, там тоже сидят 450 очень не бедных людей вот в июле месяце собирается на заседание в котором будет э, обсуждаться одним из пунктов изменения в трудовом кодексе это изменение будет касаться э, минимальной ставки по годинной то есть они хотят э, повысить ставку по, годин, по годину, то есть минимально, сделать ее 12 злотых. Этот закон будет только рассматриваться, примут его или не примут это уже другой вопрос. Но в принципе все основания для того, чтобы его приняли, есть. Так вот, что это значит? В том случае, если они примут этот закон, то буду все рассказывать на примере LG, э, имея умову злой как мы все имеем и ставку 630 670 на данное время на данное время в час то они не смогут уже платить вам 630 или 670 в час они обязаны будут вам платить 12 злотых но как не забываем можно еще сделать ставку помесячную и умову о прате. тогда минимальная Ставка, как уже я говорил, 1850 злотых. Отнимаем 27%, это выходит 1350 злотых. Так вот, имея умову злоцення и ставку 63670, мы зарабатываем примерно 1200-1250 в среднем. В основном 1200. А если работать по умове о праце, и минимальная сумма это 1850, то можно заработать 1350, то есть уже на порядок выше. В таком случае, конечно же, я думаю, что если этот закон введут, то работодатели перейдут на умову о праце и не будут так уже пользоваться умовой звуцем. Соответственно, намного выше вы зарабатывать в Польше не станете, но это будет чуть-чуть выше, в любом случае, для тех работ, на которых маленькая зарплата. Для всех остальных работ, я думаю, ставка месячная останется тоже минимальной. И все остальное, в принципе, так и останется. Но даже зная, зная то, что ставка минимальна, над година она уже должна будет оплачиваться как 12 злотых. А ставка это 8 часов 5 дней в неделю. То есть все, что выше, уже должно, быть, должно будет оплачиваться по 12 злотых. Ну, во-первых что хочу сказать по мнению этого закона. Он, конечно же, хороший, потому что он перестанет эксплуатировать, в том числе нас, украинцев, когда работодатель указывает ставку по годину. И 4 есть случае злотых, и 5 злотых, как в моем случае, там 6 злотых вот, это уже всего не будет, и будет умова о А умова о это будет означать то, что работодатель не сможет вас так просто уволить. Обязательно нужна будет причина, поэтому если вы хорошо работаете, то ну, они не смогут вас уволить. А причина, естественно, конечно, ее, вы можете сказать, что ее найдут и так дальше. Ну, это все реально усложняет им дело в плане того, чтобы уволить человека. Вот. Кому нравится, моя информация, кто ее считает полезной. Ставим палец вверх, подписываемся. Всем спасибо, всем пока. Давид Зеня.